Добрый день, господа. Вернемся мы к нашему МАЗу. Поснимали мы вкладыши. Вот, вкладыш заводской, как бы не ремонтный. Этот шатунный вообще такой, можно сказать, в идеале. Ну и коренной тоже 110-й. Вот, но немножко здесь вот есть. То есть мы сняли его двигатель, как вы знаете, разобрали, потому что цокали с подголовок. С подголовок шли газы. Как бы таких видимых мы таких и повреждений, скажем так, не нашли. Я вот, не высмотрел, но где-то тосол вот немножко капал. Сюда вот даже пятна есть с той стороны, может это солярка уже. Вот, кое-какие моменты там были по этому двигателю. Вот, завезли две форсунки, все форсунки завезли, две из них, одна уклинена была, вторая под вопросом такая. Короче, два распределителя поменяли. Вот, решила я уже кольца тоже купили. Кольца сейчас поменяем, вкладыши поменяем. Ну и просто тупо, скажем так, влезли поменять прокладки, а делаем уже полностью, скажем так, ремонт. Потому что головки уже сняты, поддон открутить тут быстро, вкладыши поменять. Как бы я сначала не хотел вкладыши менять, но суть в том, что вкладыши, скажем, там полтинник стоят. Ну, если так, в долларах, то решили уже поменять все. Потому что эти прокладки, я уже не помню, сколько тут прокладки. В общем, все снято, и время тратить потом в дальнейшем. Все-таки мы на нем думаем все-таки денег заработать, а не возиться с этим. Ну, попало так, что надо. Мы когда его брали, мы знали, что надо головки поднимать. То есть суть в том, что мы заведомо знали, что надо еще с двигателем разобраться. Ну, тут еще к тому же начал генератор подмигивать. Вот. А может быть тут, опять же, может тупо и датчик давления хреново может показывать. Ну, давление тут было, конечно, единичка, где-то чуть-чуть меньше единицы. То есть надо было лезть и в вкладыши. Хрен его знает. Ну, оно сначала вроде бы нормально, а потом что-то начало. Как бы заводишь, там 5 или 4 давления показывает. Потом все падает. И, ну, лампочка не горит, но тем не менее неприятно. Неприятно то, что... Ну, неприятно то, что давление маленькое. Потому что все-таки снимать сейчас вала или делать капремонт действительно этого двигателя, шлифовать и на наших станках, как вышлифуешь, когда оно все подуставшее, еще вопрос. Вот, то есть подкинем, там вал я смотрел очень даже неплохой, ровненький, все. Ну да и по вкладышам, судя по вкладышам, хотя я так дальше не лазил, только один вкладыш я снял этот. Вот он немножко так уже начал появляться. Это, кстати, средний вкладыш, потому что тут за теплообменника нельзя их открутить. Еще и стартер надо будет снять. Ну, вкладыши приехали пока только шатунные, так что мы пока не полезем в эти. Вот, что еще вам рассказать? Ну, в принципе, по головкам повыкручивали мы здесь. Бляха, еще шпильки надо заказать, кстати. Миша, иди пакета принеси с этими, Вот, один единственный, что здесь выкручивали, резьбу повредили, так что, ну, на коллекторе воздушном. Тут должны быть шпильки, но почему-то поставили болты. А может и болты, это может с завода ставили. Тоже надо, кстати, проверить нам, как топливщик сказал, если дымит, может быть это заслонка отломалась и, ну, стоит поперек. Ну и заодно турбину посмотрим. Вот, то есть это колено завтра, может, Денис придет, да, раскрутит. Сегодня у нас как бы такой дождик моросит, а им там кузова надо делать. Решили выходной сделать. Вот в субботу вот работает.
Вот моросит. Скания стоит. Вот. Кстати, сейчас покажем вам кольца заодно. Вот такие взяли кольца. Я взял. Ну и вкладыши. Вот такие. Так что посмотрим, как. Да, тоже 88. Ну и Это заглушки, мы там не лазили в вал. их, наверное, менять не будем. Да, и менять их не будем. То есть все, будем периодически подключаться, вам показывать. Ну вот, достали одного поршня пока. Это мы достали с этой стороны. И сейчас вам покажу еще с той стороны. Как бы подняли, но из самого двигателя не доставали. Вот он. Ну, этот, честно сказать, он чуть, то ли мне кажется, то ли он реально как-то чуть-чуть грязнее, чем тот. Ну и тут чуть-чуть, не знаю, будет, не будет, видно, повыедало. То ли форсунка лила, то ли... Ну, как бы есть такие раковины. Здесь они, как бы, этот вроде нормальный, тот. Ну, эти нормально, а вот этот тут именно подъедет чуть-чуть. Вот, поснимали кольца. Вынести, блядь, с мусором. Итак, сейчас сделаем мы с гильзы, правда это гильза мановская, сделаем мы посадочная. Вот проточили, в мане 128 миллиметров, здесь в мазе 130 миллиметров. 2 миллиметра сняли. Вот. Это здесь. Сейчас еще здесь немножко проточим. Вот здесь вот, чтобы оно хорошо садилось. Вот лицевое кольцо проверил, чтобы не поломать, хотя надо, наверное, новое достать. Вот, чтобы не поломать, когда просаживаешь. Ну, по сути дела, штангелем то получается вот 120 плюс 10. Вот вы видите, да? Чик. Здесь чуть-чуть послабее, там чуть поплотнее. Вот. Ставишь поршень. И так, ну, вы видите. Сейчас там просто косынку надо сделать, как бы, чтобы они ужимались. Вот. Все-таки я возьму сейчас новые кольца, посмотрю, как они туда садятся. Ну и продолжим точить. Вот. Сейчас будем ставить вкладыши. Навье. 88-2-0. Да, 88-2-0. Чпульки. Чувствуется, как песок хрустит. О, что редко некое. Ну, уже накинули кольца. Сейчас тоже поможем. Грязная? Сейчас еще поутираем гильзы хорошо. И вытирали, и бензином мыли, но все равно.
А все равно песок этот не вымоешь до конца. Посадочный. Плохо, что шпильки вот эти повыкручивались. Ну, Так бы на них бы положили бы. О. Что-то упало. Вкладыш, наверное. вкладышная. Надо молоточка, наверное, куда-то принести. Мойка резиновая. Ну, вот так вот ставится. Что-то плохо проточилось. Да. Наверное, я уже включусь, когда поставим уже. Вот. Я их заказывал. Привезли нам. Это старые патрубки, заказали мы новые патрубки. Вот такие вот нам привезли. Ну, качество такое. Качество, да. Что, решили их Заменить на вот эти вот силиконовые. отрежем, а эти... Ну, выкидать не будем, но в качестве, наверное, подклада куда-нибудь, может, и применим. Они даже криво умудрились вырезать их. Ну, не будет, наверное, видно, но прям сколом видно, что неровно вырезали. Маловатые некие? Маловато, но может натянем как-нибудь. Ну, вот так вот. Должны держаться. Да не вот такая. А эти тоже маловато. Ну вот. Ну вот старый. Его сажать не можно. Понятно, что пересох он там весь. Это так вот наши поснимали патрубок. Слышишь, у нас еще один есть. Может быть, вот этот? Вот этот вот он больше, да. Этот на 40. На 40. А, на 50. А этот швейцар. Это уже большой, наверное. Хотя, может, и возьму. Смотри, и он тоже не налазит. Ну, так значится. Не налезет. Никак налезет. Налезет. Итак, добрый вечер. Вот закончился очередной день. Поставляли мы сегодня все цилиндры, вернее поршни в цилиндре, все кольца, вкладыши новые поставили. Кстати, лоханулся я, прямо скажу, с вкладышами, не знаю, там показывал раньше, не показывал. То есть, ну, это надо всегда заниматься, скажем так, тем делом, чем занимаетесь. Если вы водитель, значит, надо водить, они, к сожалению, так не получается. Я тогда открыл вкладыш нижний. Кстати, на заметку всем будущим, скажем так, мотористам, самоучкам там или что. Ну, я вот на выбор взял как бы два поршня, два вкладыша. Вот это вот вкладыш нижний. Ну, вот свет, вот вы видите. То есть относительно хорошенький вкладыш, довольно-таки. Это вот нижний. Вот это вот верхний.
То есть там, где вот именно не к бугелю, а к шатуну. Вот, и это еще относительно такой, ну, вот я же говорю, что вот в коробке они валяются там все. Вот тупо достал, и вот вам показываю. То есть уже есть. Вот такой же и большой этот коренной вкладыш где-то валяется, короче. Он. Это вот с нижнего бугеля, с верхнего не знаю. Ну, скорее всего, что будет получше, потому что там коленвал он держит, а здесь именно поршень толкает шатуна. Ну, то есть по этим кольцам мы поменяли, не обошлось мы без, скажем так, косяка. Остались у нас комплект колец, потому что докупили. Ваш слуга сломал кольцо маслосъемное. То есть сейчас у нас есть вот такие мы ставили. Кстати, тут можно сказать, что сбор дружин, потому что заказывали 8 таких, приехало 7. Из них 2 такие же коробки. Такие же вот. Ну, скажем, вот приехали такие 4. Еще 2 таких. И 2 вот таких. То есть одно единственное, что тут вот именно косяк этот, что все разные кольца будут. Ну как разные. Я как бы ставил по парам. То есть получалось, что у нас этот и этот у нас на одинаковых кольцах, этот на широких коробках. Широкие коробки. И вот именно вот эти. А эти кольца, да, кстати, даже для себя можно вот, запомнить, как бы, или не запомнить, вот за запись ведем вот эти кольца. То есть они вот здесь на 1, 2, 3, 4, 5, 6. На 6, 5 цилиндре стоят. Ну, я думаю, что там особой проблем не будет. Ну, хотя эти все вот 6 колец, они там даже было написано вверх. Вот. То есть не попутаешь. А на этих кольцах не было написано вверх. Там уже смотрел по изгибу этому. А может, они уже сделали так, что мне казалось. Так, ну, еще сняли мы горный тормоз. Оказывается, там нету ничего. По валу крутится все нормально, по турбине. Сейчас крутну. Я думаю, будет видно там. Вот. Шат такой довольно-таки, ну, терпимый, скажем так, по турбине. Я думаю, еще походит. Вот. Ну, в принципе, что, сейчас я гляну еще по прокладкам. Хочу прокладкой, посмотреть прокладки. Вот. Завтра попрогоняем резьбу здесь. Если все хорошо у нас. Резьбу. Поделаем такие шпилечки по 6 сантиметров. То есть я не хочу ставить болты, потому что болт, во-первых, надо угадать глубину, скажем так. Шпилька попроще. По шпильке сколько надо, столько закрутил, скажем так. Ну, что еще вам рассказать? В общем, завтра, я думаю, будем включать почаще, смотреть, как ставить, как это. Грелись здесь тоже эти моменты сегодня. Я попробовал, не пошли. То есть в этом случае
почему-то не знаю, закорело так, что не можно выбить. Давай еще больше сюда. Ну вот, собираем постепенно двигателя. Денис крутит. Денис, это мягкие шпильки, да, что Я аккуратно. знаю, что это. Надо, чтобы не зажали. Решили на выпускной коллектор поставить шпильки. Уже позажимали, но раскручиваем и медной мазюкой мажем. Так что вот Чтобы там 3-3 было, да? на 33. Ну ладно, отлично. Вот сюда потом. Да. Трохи может и длинновато, но пойдет. Там прокладка, шайба. Может поставим шайбу. Вот кинули уже новую прокладку. Надо сказать, это в идеале медные гайки надо ставить. Ты же знаешь, сколько они стоят? Ну, эти бронзовые. Да. Ну почему-то они завода не шли такие. Шпилька вот такая. Ты хочешь, чтоб- на пролетарской 3 рубля. Хочешь, чтобы завод разорился? Маслосъемный колпачок поменяли. Присырали эту Просирали одну головку. Та вот это вот вроде бы не пропускает. А вы меняли маслосъемное здесь? голову. Так куда ты пошел? Маслосъемное здесь меняли, нет? Да. Поменяли маслосъемное, но не притирали. Вот такой вот. Ну еще такие более-менее. Еще более-менее живые, но уже решили поменять. Но в комплекте не были. Поэтому вот. Такая длина шпильки вот. Ну и режем. По чуть-чуть. Вот еще одна тут. Покрепче, конечно, было с нержавейкой. Но с нержавейкой потом можешь не высверлить, если что-то будешь делать. Так что Денис, вот у него даже вот есть успешный ремонт. Да. Так, взяли вкладыши. Первые привезли нам 4-й ремонт. Вот эти вроде бы нормально все. Проверяли. Коренные вкладыши. Так, ну, будем приступать сейчас делать. Там в яме как бы темновато. Трохи музыка мешает. Темновато, в общем, мы не будем снимать. А может и снимем, покажем там, посмотрим сейчас по ситуации, как там будет видно. У нас, в принципе-то, свет там есть. Давайте сейчас спустимся. Так. Вот так по ситуации мы понамечали, как бы эти мы поприжимали немножко вкладыши шатунные, чуть-чуть там на 50 этих. Вот, одного вкладыша сняли, посмотрели по центру. Здесь одно единственное, что я уже, наверное, говорил, что теплообменник мешает вытянуть болты эти.
Вот, и стартер с этой стороны. Вот, ну, соответственно, насосы. Посмотрим здесь вот соединение, потому что может быть еще проблемы в насосе у масляном.